Вот что у нас происходит. Тут лес. Рядом с горсоветом. Чуть ниже улицы Российской. Вот как решили проблему с вывозом снега. Решили просто завалить лес, который тут единственный в нашем крае. Год экологии. Да. Вот очень чистый снег тут лежит. Весь снег с мусором и с гарью от машин теперь в лесу. Отличное решение проблемы.